все? Ну, Букавелли. второй этап подготовки начался тут на Буковеле. Проходим парень сессии. Приехали знакомые мне ребята. Беселия, Рам Фаниян. Помогают мне готовиться. Высокогорье, среднегорье, функциональная система подходит на пик формы. Как вот, высоковольно готовится? Адаптивно? Да? Стоп, стоп, стоп. Вы можете сюда встать? Потому что человек да, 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 да. да. смотрит вообще куда-то да. А вот на девушке. Давайте так, давайте кто сбежал, просто мы отвечаем. Встань, Я там хорошо, я сейчас буду рассказывать. Хорошо. Вопрос? высокогорье я да. Не, хочу отвечать, кто задавал вопрос все-таки. Ну, среднегорье влияет на функциональную систему очень прекрасно, так как... Тогда задавайте вопросы вы. Как там Ну, так как тут принимают хорошо, кормят. Да, тут есть ринг, там, где можно провести свои спарринги. Косокогорье хорошо влияет на функциональную систему, так как морфофункциональная система изменяется за протяжении 21 дня. Объемы увеличиваются. Сердце, общий объем легких, крови и тому подобное. Это ваш штат, а? Вы другую... Не, это решила наука, Национальный университет физического воспитания и спорта Украины. Давно это все известно, как влияет высокогорье на спортсмена. Как это поможет вам, например, в... Да сам себе только я могу помочь, и никто больше. Еще да, селишь. пока что нет, так как было серьезное ОФП, были канаты, были большая работа ног, передвижение. Загружены пока что полностью и пока что еще не пришел на пик в своей формы. Это будет уже в ближайшие дни боя. То есть сейчас целевая подготовка именно к поединку против голландского боксера. Да? Ну, конечно, уже посмотрели с Сергеем его бои и, в принципе, нарабатываем комбинации разные. Что вы можете сказать про оппонента? Что вы можете сказать про оппонента? Ну, то, что он довольно непростой соперник и бьет сверху удары, бросается, может, конечно, опасно головой идти вперед, может рассекти. В принципе, эти все моменты мы изучаем и опасаемся его, чтобы не нанести себе травму. А какая разница? Ну антропометрических данных, наверное, можно так сказать, так как э, мышцы по, конечно, рельефнее парень, ниже, ну это все покажет Рин. Вас... Я думаю, это у него все в процессе, в принципе, видео много материалов на ютубе с моим участием. Я думаю, что он с тренером готовит что-то под меня. Но это покажет ринг и бой. Можно готовить и настраиваться на что-то, и ничего не получится, и травмироваться, и уйти домой ни с чем. Это его величество бокс. Бой и рассудит. Насколько велики ставки? В принципе, ставки всегда велики, так как профессиональный бокс не терпит поражений. И всегда хочется одержать победу. Ставки на победу. не сказать что в принципе первый поединок он прошел под диктовку мою и тренера моего но увы то что всегда планируешь не всегда получается психологически конечно настроен на соперника и снести его и быть лучше и лучше и лучше Ну, подъем где-то в 7.30, 8 часов уже на тренировочном процессе. Сегодня были работа на лапах. Через день это передвижение на ногах, работа ног. Слишком много не раскрываем секретов, так не хочется рассказывать о подготовку, трудимся. И в 4 идет уже непосредственно в парах работа. Сиборьяк, и уже на ну, у нас идет только первая неделя спайнга, поэтому однозначно оценить его ну, состояние, полную готовность, там, на 100% на сегодняшний день это невозможно сделать. Сложно, по крайней мере, сделать, да. Но э, тенденция к улучшению у нас идет с каждым днем, и для этого и тренируемся, для этого рано просыпаемся, э, хорошо кушаем, много отдыхаем много тренируемся для того, чтобы показать хороший результат тренинга. А вы как тренер, на чем акцентируете а, Ну, э, вы знаете, я скажу так, боксер боксирует в ринге так, как ему позволяют боксировать противник. Соответственно, наша задача сделать так, чтобы противнику было неудобно боксировать с Денисом, а Денис мог делать то, что ему удобно делать в ринге. Насколько изменилась подготовка ко второму бою по сравнению с первым? То есть, что вы изменили, может быть? Насколько изменилось? Да, на самом деле, по большому счету, боксеры, ну, спортсмены, да, делают, ну, можно сказать, одну и ту же подготовку, да, только там добавляются какие-то определенные нюансы, моменты, исходя из соперника, исходя из выбора соперника, оппонента, да, исходя из физических каких-то кондиций готовности там какой был перерыв какой был отдых то есть Денис не так давно провел свой вот, э, крайний поединок поэтому э, мы поработали ну мы как всегда поработали там где-то около ок, работаем около двух месяцев подготовки к каждому поединку я думаю что в этот в этот раз мы не будем изменять свои принципы и поработаем тоже где-то в таком в таком промежутке времени то есть у нас еще впереди там где-то две две недели спарринга, вот, как бы, в принципе, по большому счету изменений глобальных у нас не произошло. Просто, отчего вопрос, Денис до первого боя долгое время готовился сам, ну, перед тем, как начал готовиться с вами к первому бою, а сейчас, как вы знаете, Смотрите, Денис готовился сам до того, как мы начали подготовку, поэтому это была преподготовка, скажем так, да, мы с Денисом и перед первым боем готовились, где-то около двух-двух с половиной месяцев. Точно так же и к этому бою мы будем готовиться однозначно два, может быть, два с половиной месяца. Ну, я там по датам не помню точно. Свободное время есть вообще? Да. Свободное время занимает сон, так как устаешь на тренировке и выкладываешься полностью. Хочется отдохнуть, хочется привести себя в порядок, собрать вещи на тренировочный процесс. На время мало, но оно есть.

на самом деле Денис уже говорил, что э, ну, это не высокогорье, это среднегорье, потому что тут до тысячи метров, да, и э, благо, благоприятно влияет на повышение функциональных кондиций спортсмена такая высота, да. Почему именно Буковель, да, вы знаете, ну на самом деле мы бывали, все знают, что много спортсменов, боксеров уезжают на сборы, там кто улетает в горы, там не знаю, в Альпы, кто в Австрию, кто в Америке, ну то есть в любом случае, боксеры стараются этот этап подготовки проходить в горах. Мы живем в Украине, мы выступаем в Украине, мы любим Украину, поэтому и Буковель у нас. Буковель это самый лучший с инфраструктурой совсем горнолыжный курорт и ну и горы как бы да у нас тоже тоже хорошие здесь, поэтому мы не видим смысла. Боксируя в Украине ездить куда-то там за границу за тысячи километров для того, чтобы проходить подготовку там. Нас тут э, рады видеть, у нас э, хорошие отношения, ну с руководством Буковеля нам они нас по поддерживают, да, принимают там. Вот Александр -Шевченко нас всегда рад видеть, всегда как бы поддерживает спорт. Ну вот, вот как, собственно и ответ на этот вопрос, то есть мы живем боксируем в Украине, поэтому и тренируемся тоже в Украине. То, что в Украине есть условия, чтобы тренироваться, и потом объяснить. Это будет вопрос Почему уезжать или нет Я думаю, что да. Я думаю, что да. Тут вопрос, опять же таки, да, то есть, скорее всего, что если мы будем боксировать, допустим, в Америке, в Германии, в Англии, в Австралии, скорее всего, что мы на подготовку полетим в то место, где мы будем боксировать или там поедем, ну, то есть. А если мы проводим поединки в Украине, какой смысл нам колесить по, по миру туда-назад, чтобы все равно вернуться сюда. А горы, горы, высота та же, условия тут прекрасные для нас, для тренировок. Нам тут создают все условия, ну, какие на необходимы для плодотворных тренировок. Федерация спорта какого? Или Смотрите, это давайте разделять две вещи. Есть профессиональный бокс, есть любительский, ну, олимпийский бокс. Да, это два разных вида спорта. Олимпийский, ну, не, не, то, что два разных вида спорта, а две разные, как бы, параллельные вещи, да. Олимпийский вид спорта, он поддерживается там государством. Есть федерация бокса Украины, есть федерации бокса в каждой области. То есть они занимаются воспитанием олимпийских, олимпийских надежд, назовем это так. Да? Вот Денис в свое время был серебряным призером Олимпийских игр, вот тогда он представлял нашу страну, выступал от, от, от лица Федерации бокса Украины, от лица Федерации бокса Киева. Поэтому на данном этапе это ступень, да, уже пройдена. Сейчас у него профессиональный бокс. Профессиональный бокс – это немножко другое. Это уже больше как, как сказать, ну, немножко индивидуальный другие… Индивидуальный Да, тут, да тут, тут немножко другие уже цели, приоритеты, правила и все остальное. Тут уже спортсмен выступает… Ну, понятно, что он представляет свое государство, но он выступает уже как сам, как, как сказать, как… Как человек, который идет к новым горизонтам, да, это может, можно сказать, следующая ступень, потому что олимпийский спорт, там есть определенные рамки, правила и так далее, а профессиональный спорт это уже более, это как профессия. И, Не это как... Ну конечно, да. И, это, это, это как как ну как работа, это, это есть работа. То есть это уже сфера деятельности, это уже род занятий, это уже профессия питания и Юсу, и Ланси, и Ансандрусы, как это называется, да, Юсу, периодично. Чем, чем если это помогает, что так учимся? Давайте будем опять же разделять. Это немножко разные вещи. Это профессиональный бокс, это уже не сборная страны, в которой собираются все лучшие боксеры и там со стороны, да, и тренируются вместе. Если если существует ну, возможность того, что у них параллельно поединки, допустим, в одной карте, да, то, и у них параллельно, и синхронно идет подготовка, то да, мы приезжаем вместе на сборы, вот как у нас было перед первым Денисом поединком, мы готовились с Сашей на, ну, на турнир, и Денис должен был боксировать в этой карте, ну, боксировал в этой карте. Поэтому мы объединили две подготовки, да и мне легче было с ними двумя тут находиться вместе. Я подобавлю, конечно, Александр Усик не спит на моих, если присутствует на моих тренировках и подсказывает, так как он уже провел нормально поединков, я держал победу и в СБ, и в любительском боксе, он что-то знает. И если я где-то ошибаюсь, он дает подсказки, ну и, в принципе, переживает за меня всей душой. Это Конечно. Он мой старший. Ну, пока что далеко не хочется смотреть, так как э, на тренировочном процессе можно травмироваться и получить травму и лечиться очень долго. Какой-нибудь перелом, вывих и тому подобное. Тьфу -тьфу -тьфу, ну, тренируемся и пока что готовимся к 14 ноября. Смотрите, по сопернику э, на самом деле... соперник <laughs> Соперник должен быть, ну, повышаться уровень мастерства соперника для того, чтобы боксер непосредственно рос. Поэтому вот этот парень у него, если не ошибаюсь, там 37, наверное, поединков, 35 поединков на профессиональном Денис провел один например, на профессиональном То есть некоторые люди могут сказать, что вот, как это так, для чего это так. Ну, я всегда на это отвечаю. Но Денис же не простой парень, который провел всего один поединок в своей жизни. Он же провел у него Блестящая любительская карьера, он проводил поединки в полупрофессиональной серии ВСБ, поэтому э, мы старались найти качественного соперника для того, чтобы э, от, от этого боя э, Денис Рос и был как бы толк, ну, то есть, чтобы это было не просто очередное какое-то состязание, там, да, а чтобы это был, было с, ну, с идеей правильно, чтобы, это, чтобы от этого был толк, самое правильно будет видеть так на сколько раундов рассчитываете? Рассчитываем? Ну, поединок рассчитан на 6 раундов. Вот и готовимся. Какие призовые? Что-что? Какие призовые? Призовые в смысле? Да. Вот. да, ну, гонорар, ну, это, наверное, не совсем корректно говорить о гонорарах. История умалчивает об этом. Ну да парень партнеры неплохие и тоже хотят натренировать себя и меня тоже не дают спорту очень сильно так так как это ты боксируешь в, в маске в защищенное лицо и если бы не было бы маски, то это было бы больше разукрасок было бы на лице. На самом деле это же бокс, это пережитки профессии, что называется. Это... Тут ничего, ничего удивительного нет. Я думаю, что если бы там мы говорили о какой-нибудь музыке или о чем-то еще, он был синяком. Тогда, это, наверное, был бы вопрос, как так получилось, если он играет на скрипке, у него синяк по голове. Ну, может быть и такое в принципе. Не, а если Но честно, я, не знаю, я открою там. секрет, это мне Сергей. Да? за непослушание времени. Да, как-то так. Сказал. у Дениса есть специальный режим кормчивания. Вы знаете, тут опять же такие, ну, если мы говорим про Дениса, то Денис достаточно, ну. Так да. Он уже много лет занимается этим видом спорта, поэтому мы знаем, как, как нужно подходить, чтобы приходить к оптимальному, к оптимальному весу, ну, к нужному весу, да, у нас же есть лимит веса, поэтому мы должны к нему прийти. Поэтому мы скорее, я бы сказал так, спокойно относимся к питанию, да, то есть просто там, не обидаемся, скажем так, да, как это может быть там в межсезонье какое-то и в принципе у Дениса нет проблем с весом, поэтому питание там прям супер специальное, ему ну, не настолько ну, нет большой необходимости, в этом. Фрукты, овощи, мясо, все, все употребляем. Ест, тортики даже кушать потому Не, на самом деле. Потому я что я киевский тортик. На самом деле, на самом деле я тортики не кушает, это так. Он просто уже сидит мне неделю про тортики рассказывать, я бы это пришел вам сказать. Хочет, говорит, сейчас, когда уже приеду в Киев, Киев как съем целый киевский тортик. Не, не. Ну, сегодня и киды. В пятница. Так, через... Ну, и через два недели. Раз, два. Да, два тижни. Еще два с у нас. Все поговорил? Спасибо большое за заданный вопрос.